Снова добрый день, уважаемые ивеководы. Снимаю видео по поводу ремонта форсунки. Раньше снимал видео, там было, машина перестала заводиться, тоже вся причина была в одной форсунке. Форсунка сливала в обратку, не было, рамка не создавала давления, и получается машина не заводилась. Заводилась, но очень-очень долго надо было крутить. Прошло сколько-то, не знаю, максимум полгода. То есть я сделал одну только форсунку, остальные я не проверял, не трогал, вот так катался. Сейчас в последнее время машина опять же стала плохо заводиться, и иногда, что интересно, не постоянно, а иногда очень сильно стучала форсунка. То есть я заметил, когда машина нагревается, то есть сейчас жара, там 30-35, едешь и вот начинает такой грубый дизельный звук, стук такой форсунки, что невозможно. И не перестает стучать на любых оборотах. У машины падает тяга, соответственно. И получается, когда заглушил двигатель, вот даже на ходу сцепление выжимаю, глушу мотор, машина накатом там, не знаю, минутку прокатилась дальше, а обратно завожу машину, все вроде бы нормально. И тоже так экспериментировал, дорога дальняя была, там 500 километров ехал, то в одну сторону ночью ехал, было нормально, а назад днем вот это начинало стучать. То есть заглушил, завожу обратно на накате, стук пропадает, то есть еду, все нормально, но когда я скидываю газ и потом обратно надавливаю на газ, начинается опять стук. Не знаю почему, но вот такое. И почему снимаю видео? Видео снимаю, потому что в прошлом видео снимал, как я вычислял форсунку, которая сливает в домашних условиях. Там я рассказывал, кто смотрел, что по СТО покатался, вроде бы причина не такая слишком сложная, форсунка сливает в обратку, но ее не нашли. Поменял кучу датчиков, клапанов, влетел на бабки, потерял месяц времени и толку никакого. То есть, а когда решил сам проверить, то нашел буквально за 20 минут. Суть в чем? Я рассказывал, там крутые мотористы или люди со стажем знают, что поочередно глушим форсунки. У меня Тектор 5,8 литров. Каменс еще на него говорят. Такие на дафах я видел ставят. То есть, ребят, если у вас стала плохо заводиться машина, и первое, что надо проверить, это форсунки. Никакие ни клапана, ни датчики, ни насосы. Сразу проверяйте форсунки. Проверять как? Глушим поочередно, то есть плохо видно. Сейчас, вы же понимаете, вот идет рамка, выходы с рамки на форсунки. Глушим поочередно, то есть откручиваем трубку форсунки и глушим вот этот выход с рамки. Не с форсунки, а с рамки, потому что, создается давление в рамке, причем не маленькое. Глушить как? Я тогда на словах рассказал, на мигах показал, а сейчас вот вспомнил и решил показать. То есть старую трубку обрезал с одной стороны, это я уже заглушил, обрезал. Вот сейчас вам покажу. То есть вот старая трубка обрезана. Тут я брал молотком сначала старую трубку, кусочек оставляете. Вот она, видите. И тут то ли закрепать молотком, но оно плохо сочит. А я взял вот сваркой прошелся, там капнул чуть-чуть, и оно держит, не пропускает, все хорошо. И вот такой принцип, то есть
Вот у меня сейчас 6-я форсунка вышла из строя. Ну как вышла? Вот это она стучала, из-за нее плохо заводилась. Потому что методом исключения я начал заглушивать, начал со средины. То есть вот эту форсунку открутил, поставил заглушку на стартер. Ага, ничего не поменялось. Машина обратно уже чуть-чуть надо покрутить, чтобы завелась. Хотя дизель, тем более тектор, он должен заводиться с полпиздюльки, извиняйте на слой. То есть заглушку поставил на стартер, ага, не заводится так, как надо. Все, значит, эту форсунку, ну, не в ней причина, скажем так. И вот поочередно я вот эту, и дошел до 6-й. Когда я открутил 6-ю форсунку, поставил заглушечку сюда, закрутил, оп, подтягиваешь ключом на 19, подтянул и на стартер. Машинка как бритва на 5 цилиндрах завелась, работает. И когда были все как бы подключены форсунки, вот при перегазовке вот резко дашь газа и резко отпустишь, вот именно в то время, когда резко отпускаешь, слышно простукивала как бы форсунка. И вот сейчас, когда я 6-ю заглушил, машина завелась отлично. И вот я пробовал перегазовывать. Нету вот этого стука при отпускании резко газа. Вот нажал на газ и резко отпускаешь. Не простукивает. Ну и обратно же, там, на всякий случай пару раз завел, заглушил. То есть машина заводится без вопросов, все. То есть причина 6-я форсунка. Сейчас снимаю крышку. Вот 6 гаечек откручивается. Обратка, ключ на 17. И крепление вот какие-то там, не знаю, газоотвода какого-то. Тут на 8 ключик. Тоже крепление снять, эту трубку вытянуть. Снимаю крышку, ну и дальше снимаю форсунки. Еще думаю отрегулировать клапана, раз уже сюда я лезу. Вот так вот, ребята, вот. Вот кому-то пригодится. Я же говорю, вот это делаете такую заглушечку и все. То есть вы сами нашли форсунку, сняли крышку, сняли форсунку. Форсуночки снимаются здесь хорошо, потому что они спрятаны. Но я дальше сниму, как я ее буду снимать, форсунку. Тут эту морковку откручивать. Там тоже определенная поэтапность, как бы, что когда откручивать, что зачем. И то есть вы экономите уже деньги на, грубо говоря, диагностике. Это, ну, минимум 1000 гривен никуда. То есть вам подключили там компьютер и сказали, что там у вас эта форсунка как бы выдергивается. Ну, не факт, что они вам еще правильно скажут. То есть вот этот метод мне насчет форсунок самый кажется надежный. И, ну, за снятие возьмут с вас тоже там гривен 700, возьмут еще там около 1000 за проверку форсунки и потом за ремонт. То есть, ну, я знаю, что форсунка уже хуевая, да, я вот несу пацанам, но они опять же типа диагностику форсунки в любом случае делают. Хотя не знаю, спрошу, можно ли так, чтобы полностью все менять, нахуй мне диагностика, правильно? Лишних 700 гривен или 1000 платить. А то везде платить и не хватает везде платить. Вот так вот. Все, спасибо, ребят, дальше сниму еще.